Китайский исследовательский аппарат, который в настоящее время находится на Марсе, смог получить ряд по-настоящему необычных и принципиально новых данных о Красной планете, вновь поставив перед научным сообществом один из самых волнующих вопросов. Существовала ли, или даже существует ли до сих пор жизнь на Марсе? И не подошли ли китайские специалисты ближе других к разгадке этой тайны? Марсоход Чжужун относится к аппаратам среднего класса и по своей архитектуре во многом напоминает американские роверы Spirit и Opportunity образца 2004 года, являясь их функциональным аналогом. Однако, несмотря на это сходство, для первой попытки китайской космической программы осуществить успешную посадку на Марс он стал по-настоящему серьезным и знаковым достижением. Запуск Чжужуна был выполнен в рамках миссии Тяньвэнь-1 в 2020 году, и на тот момент Китай уже обладал опытом 2 успешных посадок на поверхность Луны. Однако переход от Луны к Марсу означал шаг в совершенно иной, гораздо более сложный и рискованный мир, что делало эту попытку особенно смелой. До Китая успешно посадить аппарат на Марс удавалось лишь 3 государственным программам. Первой стала советская программа, когда в 1971 году посадочный модуль Марс-3 достиг поверхности планеты, разложил оборудование, сумел передать всего один рассыпчатый и почти неразличимый снимок марсианского ландшафта и после этого навсегда замолчал. Малоизвестным фактом остается и то, что Великобритания также предпринимала попытку достичь поверхности Марса. В 2003-2004 годах туда был отправлен небольшой посадочный модуль Beagle-2, который, согласно официальной версии, не сумел полностью раскрыть солнечные панели, из-за чего так и не получил необходимого питания. Отдельной строкой, разумеется, стоит НАСА — космическое агентство, которое, начиная с 1976 года и миссии «Викинг», практически непрерывно исследует Марс, отправляя туда как стационарные посадочные модули, так и крупные марсоходы, оснащенные радиоизотопными ядерными генераторами, а совсем недавно доставив на планету даже микрогеликоптер, совершивший первый в истории управляемый полет за пределами Земли. Поэтому, когда Китай объявил о намерении присоединиться к узкому клубу стран, способных не только долететь до Марса, но и мягко посадить там аппарат, многие специалисты оценивали шансы на успех как весьма скромные. Однако китайская программа стремилась максимально снизить риски и выбрала для посадки Чжужуна сравнительно ровный и, на первый взгляд, безопасный участок в регионе Утопия-Планетия, в северном полушарии Марса, которое, согласно ряду гипотез, несколько миллиардов лет назад было покрыто гигантским океаном. В то же самое время американский ровер Perseverance, также запущенный в 2020 году, был направлен в соседний кратер Джезеро, геологически гораздо более сложный район с каменистыми холмами, следами древних русел рек и множеством разнообразных структур. Тем не менее, даже несмотря на то, что выбранная Китаем посадочная площадка выглядела ровной и относительно простой, она вовсе не была пустой или скучной, поскольку под поверхностными песками утопии Планетии скрывалась давняя и интригующая тайна, которую, возможно, впервые за десятилетия удалось затронуть именно китайскому марсоходу. Примечательно, что именно в этом регионе в 1976 году приземлился американский аппарат «Викинг-2», и существует мнение, что именно там Соединенные Штаты могли впервые обнаружить признаки жизни на Марсе и одновременно их разрушить. Согласно официальным отчетам НАСА, «Викинг» не выявил никаких свидетельств существования жизни. Однако в научной среде до сих пор обсуждаются странные результаты анализа марсианского грунта, собранного этим аппаратом. В 1970-е годы ученые имели весьма смутное представление о реальных условиях на Марсе, и многие из них всерьез допускали наличие на планете микроорганизмов.
Эксперимент, который был проведен на борту «Вайкинг», выглядел следующим образом. Образец марсианского реголита помещался в специальную камеру внутри посадочного модуля, после чего к нему добавляли воду с растворенными питательными веществами, рассчитывая, что любые живые микроорганизмы начнут потреблять эту жидкость и выделять углекислый газ как продукт своей жизнедеятельности. И действительно, после добавления жидкости приборы зафиксировали появление О2, что на первый взгляд выглядело как прямое подтверждение биологической активности. Однако эксперимент имел вторую фазу. Ученые добавили еще больше питательной влаги, ожидая усиления реакции, но вместо этого количество выделяемого углекислого газа неожиданно уменьшилось. НАСА сделала вывод, что наблюдаемый эффект не имеет биологической природы и свидетельствует об отсутствии жизни. Тем не менее, некоторые специалисты предположили альтернативное объяснение. Если на Марсе существовали крайне засухоустойчивые формы микробной жизни, то резкое и избыточное увлажнение могло их просто погубить. Иными словами, возможно, исследователи непреднамеренно утопили марсианские микроорганизмы. Эта малоизвестная история подчеркивает, что Чжужун работал в регионе, где действительно можно было ожидать обнаружения чего-то необычного, даже несмотря на кажущуюся геологическую простоту местности. Китайский марсоход успешно достиг поверхности, используя проверенную десятилетиями схему посадки, во многом напоминающую методы эпохи «Викинг». Сначала аппарат тормозился парашютом в разряженной атмосфере, затем происходило его отделение, включался тормозной ракетный двигатель, который гасил скорость и отключался непосредственно перед касанием поверхности, позволяя амортизирующим опорам завершить мягкую посадку. После этого посадочная платформа развернула трап, Чжужун раскрыл солнечные панели и отправился в свое путешествие, став второй в истории национальной программой после НАСА, сумевшей доставить на Марс полноценно работающий марсоход. Изначально миссия была рассчитана всего на 90 марсианских суток, поскольку солнечные панели подвержены постепенному покрытию пылью, а марсианские пылевые бури случаются достаточно часто, неизбежно приводя к потере энергии. На борту Чжужуна находились 3 ключевых научных инструмента: система камер, лазерный прибор для разрушения камней с целью анализа их внутреннего состава и мощный георадар, способный зондировать глубинные слои марсианского грунта. Именно этот радар позволил Китаю сделать одно из самых интригующих открытий за всю историю исследований Марса. Под поверхностью песков Чжужун начал фиксировать многочисленные слои минералов, содержащих воду. На участке протяженностью около 1,5 километров прибор обнаружил 76 отдельных слоев, залегающих на глубине от 10 до 35 метров и наклоненных в сторону северных низин, что указывало на существование древней береговой линии, структура которой практически полностью совпадала с формой прибрежных зон на Земле. Эти слои сформировались в результате потоков воды, которые стекали с возвышенности южного полушария в Северный океан, а их глубина свидетельствует о том, что водная активность продолжалась десятки миллионов лет подряд. Это стало не просто очередным подтверждением того, что на Марсе существовали океаны, но и весомым доказательством того, что поверхность планеты оставалась влажной на протяжении очень длительного времени. Однако, достаточно ли этого для возникновения жизни, зависит от точного возраста воды, поскольку жизнь требует не только наличия жидкой среды, но и огромных временных интервалов для эволюции. Долгое время считалось, что вода исчезла с поверхности Марса более 3 миллиардов лет назад, однако данные Чжужуна ставят под сомнение эти оценки. Самые глубокие слои указывают на масштабное наводнение около 3 миллиардов лет назад, тогда как верхние слои свидетельствуют о другом крупном событии примерно 1,6 миллиарда лет назад. Это существенно сокращает так называемый сухой период Марса,
практически деля его пополам, и создает возможность того, что в то время, когда на Земле активно формировалась микробная жизнь, условия на Марсе могли быть во многом схожими. Но самые неожиданные находки были сделаны позже. Продвигаясь по пустынной равнине, Чжужун начал исследовать длинные, но невысокие песчаные дюны длиной около 30 метров и высотой примерно 1 метр. Поднявшись на вершину одной из таких дюн, аппарат обнаружил твердую соляную корку толщиной до 8 сантиметров, покрытую сетью трещин. Учитывая силу марсианских ветров, такая корка не могла формироваться постепенно, поскольку была бы давно разрушена пылевыми бурями. Наиболее вероятным объяснением стало то, что в прошлом жидкая вода пропитывала поверхность дюн, а затем испарялась, оставляя после себя твердый солевой налет, напоминающий по свойствам цемент. Ученые предполагают, что водяной пар испарялся с северных ледяных шапок Марса, конденсировался, образовывал снег, который выпадал на древнее высохшее дно океана, смешивался с оставшейся там солью, превращался в талую воду и на короткое время увлажнял верхние слои грунта. Китайские исследования показали, что подобные процессы могли происходить всего около 400 тысяч лет назад, то есть в период, когда на Земле уже существовали неандертальцы и ранние представители древних людей. Эти данные позволяют предположить, что климат Марса подвержен длительным циклам потепления и похолодания, связанным с изменениями орбиты и осевого наклона планеты, аналогичными земным циклам Миланковича. Такие циклы изменяют количество солнечной энергии, получаемой поверхностью, и могут приводить к временному потеплению полюсов, таянию льдов, образованию водяного пара, снегопадам и последующему кратковременному появлению жидкой воды. Не исключено, что раз в сотни миллионов или даже миллиарды лет подобные циклы приводят к тому, что вода временно заливает обширные области Марса, создавая условия, благоприятные для появления и выживания микробных форм жизни, способных переносить крайне длительные засушливые периоды. Возможно, именно такие организмы существовали в прошлом, и, не исключено, именно их аппараты «Викинг» могли случайно уничтожить. Что касается самого Чжужуна, то он проработал значительно дольше запланированных 90 суток и в общей сложности функционировал 358 марсианских дней. В мае 2022 года марсоход был переведен в режим сна из-за мощнейшей пылевой бури, полностью перекрывшей солнечный свет и лишившей аппарат энергии. После окончания бури специалисты рассчитывали, что он сможет восстановить работу, однако связь так и не была возобновлена, и Чжужун до сих пор остается без ответа. Тем не менее, эта история не означает завершение участия Китая в марсианских исследованиях. Уже в 2028 году планируется новая амбициозная миссия по доставке на Землю первых в истории образцов марсианского грунта, которые позволят провести полный спектр лабораторных анализов, недоступных для автоматических приборов на марсоходах. Именно эти образцы, возможно, дадут четкий и однозначный ответ на вопрос о том, существовала ли когда-либо жизнь на Марсе, и человечество надеется, что в следующий раз мы будем более осторожны и не уничтожим то, что можем обнаружить, хотя полностью исключать повторение истории все же нельзя. Независимо от этого, благодаря Чжужуну началась новая глава в истории изучения Марса. Его открытия существенно расширили наше понимание прошлого планеты, ее климата, древних океанов и потенциальной обитаемости. И теперь, когда миссии по доставке образцов становятся все ближе, окончательные ответы, возможно, находятся уже совсем рядом. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.